Духа. Аминь. Братья и сестры, всех вас сердечно рад приветствовать сегодняшним днем в нашем стране. И вижу, что немножко количество прихожан увеличилось, что, конечно же, радует и обнадеживает. Будем продолжать молиться, чтобы приход наполнился людьми, чтобы жертва Христова была не напрасна, потому что литургия служится для людей, служит ее сам Господь, приходя к нам, питая нас своим причисленным телом, своим числой кровью. И это есть спасительно для нас. Это исцеление наше, и духовное, и физическое, это исправление нашей греховной природы. Приобщаясь к Христу, мы причащаемся тому, кто воскрес из мертвых, тот победил смерть, тот из смерти из ада нас в жизнь вечную перевел. Мост соорудил между человеком и отцом. отрывок из Евангелия от Луки. Некий человек подошел к Господу и, как сказано, желая его искусить, задал такой вопрос. Что мне делать для того, чтобы спастись? И Господь в ответ спрашивает его. Разве ты не знаешь заповеди? Не слышал? Не читал их? Он говорит, знаю, Господи, читал, сказано, возлюби Бога своего всем сердцем, всей крепостью, всем помышлением своим, всеми своими чувствами, ближнего самого, как себя. На что Господь ему сказал, правильно отвечаешь, ну вот иди и исполняй, люби Бога и люби ближнего, как самого себя. И а, этот человек задал такой вопрос Господу Иисусу Христу. А кто есть ближний? То есть вот Господь призывает убить ближнего. А кто есть ближний? И Господь приводит такой пример. Вот говорит, шел некий человек, на него напали разбойники, избили его, ограбили и бросили лежащего. Израеленного, уязненного, бросили его умирать. Едва говорит, живо, сущее. Мимо проходил священник. Ну, посмотрел на него, ну, валяется, тот. -то. Ну ладно, ну, мимо прошел. За ним левит. Ну, это что-то вроде дьяко в древней Ветхозаветной церкви. И тоже этот левит. Подошел, посмотрел, ну, лежит, лежит, и пошел. В своей дорогой, восвоязь, не помогли человеку, раненому, вечному. И вот шел по этой же дороге некий иноверец, иноземец, самаринин. Ну а из Священного Писания мы знаем, что они, мягко говоря, не дружили. Иудеи, евреи, самаряне у них древняя вражда была взаимная ненависть. И даже был у иудеев запрет здороваться с самарянами общаться и даже приближаться к ним на определенное расстояние запрет такой был ну и они взаимно друг друга презирали вот так вот ни в коем случае не уважали и вдруг вот этот вот иноверец вот этот вот инородец ну как они считали хотя самаряне на самом деле это такие же иудеи смешавшиеся, смешавшиеся, да, то есть язычники, вот они за это презирали на людей. Вот неожиданно вдруг этот незнакомец, вот этот вот самарянин, как раз таки и помог израненному вечному человеку. Что он сделал? Он его поднял с земли, посадил на свой скот, ну, то есть на лошадь или осла, или мула, что у него было, не уточняется. И, значит, отвез его в гостиницу. Заплатил два серебряника владельцу гостиницы и сказал, а, если пока он приходит в себя, ты потратишь на него больше, то я вернусь и доплачу тебе. Но, пожалуйста, ухаживай за ним. Пускай человек исцелится. Пускай а, выжили скажем так. И Господь спрашивает, вот как ты думаешь, кто оказался ближним этому человеку? На что он отвечает? Ну, конечно же, тот, кто оказал ему помощь. И Господь призывает, вот иди и делай так же. Все очень просто на самом деле, братья и сестры. Да? Господь призывает э, любить ближнего и любить его не только словом, но и делом. Что это значит? Э, в другой притче Господь говорил, что на страшном суде будет так. Придут ко мне многие и будут говорить, Господи, Господи, а я говорю, отвечу знал вас. И тогда они начнут говорить, ну как же так? Мы же ведь молились тебе, мы тебя призывали, твоим именем бесов изгоняли, и кого-то там пытались исцелить твоим помочь кому-то. А он говорит, истинно говорю, я не знаю вас, вы кто вообще, не оказавшие мне милости, и они говорят, как же так? даже мы тебе не оказали милость и насколько отвечает. Ну вот когда я был голодным, вы меня не накормили. Когда я жаждал, вы не напоили меня. Когда я был нагим, вы не дали мне никакой одежды. Когда я был в заключении, вы не пришли и не посетили меня. Когда, Господи, они удивляются, когда, когда ты был голодным, мы тебя не накормили. Когда ты был нагим или алчущим, или в заключении заточенным. Когда это было? И Господь отвечает, всякий раз, когда вы не сделали это ближнему сторону, вы не сделали это мне. И напротив, напротив, скажет, войдите в чуток отца моего, двери царства небесного отворены для вас, потому что когда вы видели меня голодным, вы меня накормили. Когда вы видели меня нагим, вы меня одели. Когда вы видели меня заточенным, заключенным, вы пришли и навестили меня. И тоже люди удивляются, Господи, когда мы видели голодным, жаждущим, молчущим, нагим, в темнице. Всякий раз, говорит Господь, когда вы сделали это одному из ближних своих, вы сделали это для меня. Вообще в Священном Писании сказано, подающий ничему дает взаймы Богу. Любовь должна быть деятельной. Вот Господь говорит, весь закон заключен в этих двух заповедях возлюби Бога твоего всем сердцем и ближнего твоего как самого себя. Весь закон заключен в этих простых двух заповедях. Но ну, если на первой заповеди более-менее понятно, возлюби Бога твоего, что это значит? Это значит, не сотвори себе кумира, да? не поклоняйся никому, кроме Бога твоего. Посещай храм хотя бы раз в неделю по заповеди, да? 6 шесть дней трудись, занимайся своими делами, но седьмой день оставь Богу, оставь все свои дела, приди в храм. Так сказано в а вот что же значит любить ближнего, кто есть ближний? Да? Из вот этой притчи мы узнаем, что ближним может оказаться всякий, кому мы приблизимся, или кто к нам приблизится. Отсюда и слово ближний. То есть близко приблизившийся, вот вы идете по улице навстречу человеку, он с вами поравнялся и стал вам ближним, близким. Этот человек может быть пьяным, этот человек может быть в любом состоянии, он может быть и нищий, голодный, разутый, раздетый. И вот когда он к вам приближается, он становится вам ближним. Что значит любить его? Что вы должны бросаться ему навстречу, вот, обнимать его, целовать и говорить, брат ты мой, я тебя люблю. Он скажет, с ума сошел, что Ты что, кто такой? Я тебя не знаю. Или в автобусе где-нибудь, или на улице. что значит любить ближнего своего, всякого, кто к тебе приблизился, стал Близко встал от тебя, да? Вот. Ну, конечно же, конечно же, это не означает бросаться всех обнимать, там, нацеловывать и так далее. Любить значит служить ближнему, значит оказать ему помощь, значит помочь ему, значит сделать все, зависящее от нас, если мы видим, что этот человек нуждается в помощи. И это должно стать принципом. В нашей жизнь. Любить Бога значит служить Богу. Любить ближнего значит служить ближнему. Всеми своими дарами, талантами, каждый на своем месте. Вот учитель, как любит ближнего, выполняет свою работу, уча людей, детей, врач, как исполняет заповедь любить ближнего, лечит исцеляет, помогает, врачует, вот его миссия, да. каждый на своем месте, водитель, электрик, сантехник, кто угодно. Это значит, что свое дело нужно делать добросовестно, нужно служить ближнему. И в этом будет проявляться любовь. И еще сказано, апостол Иван вопрошает, да, как вы можете говорить, что любите Бога, которого не видите? и при этом ненавидеть брата своего, ближнего, которого вы видите. Так вот, любовь к Богу невидимому проявляется через любовь к ближнему видимому. Хочешь показать Богу свою любовь? Люби того, кто рядом. Вот, братья и сестры, такая, казалось бы, простая и в то же время очень сложная заповедь. Потому что вот люди гордятся, ленятся, чураются друг как-то вот их отходят, стороной не бегут на помощь, не каждый раз так протягивать друг помощь. А вот на самом-то деле все просто. А еще Господь говорит, прощайте и будьте прощены. И я вам искренне желаю всех любить, всех прощать и помнить, что любить Бога и любить ближнего значит служить, служить Богу ближнему. И не только словом, но и делом, что мы узнали из сегодняшнего отрывка. Всех вас поздравляю с Малой Пасхой, с воскресным днем, с праздником. И желаю, чтобы этот день был для вас священным, чтобы он осветил всю предстоящую неделю. хранила вас всех Господь, ангел хранители Подходите к Христу.